Добрый день, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь каминами и барбекю по Санкт-Петербургу, Ленинградской области. В данный момент мы находимся у меня в мастерской, которую я построил в 2020 году, для того, чтобы развернуться, так сказать, на полную катушку. Можно было позволить себе делать все, что угодно с металлом и камнем, пыльные грязные работы. Рабочее место, стол с подсветкой, Onyx. Здесь, соответственно, у меня сварочные работы происходят, там распиловочные, вот с этой стороны. Вот. Вниманию вашему я хотел показать камин на колесиках. Камин на колесиках, в чем секрет, в чем дело? На объекте у заказчика у него уже выполнены все чистовые работы, и там, откровенно говоря, негде заниматься сборочными вещами. Пыльными, грязными делами приходится заниматься где-то. Очень хорошо, что у меня есть такая мастерская на 80 квадратных метров, где я все это могу сделать и подготовить максимально к отгрузке готовый элемент. Этот элемент весит 150-170 килограмм приблизительно. И благодаря тому, что он сейчас находится на колесиках, его замечательно, удобно можно передвигать. Вот, после того, как ты его собрал. Для того, чтобы погрузить в машину, у меня имеется электрическая таль. Так вот, у нас есть топка, у нас есть вот эта вот штучка. Топка, кстати, сейчас стоит не на той высоте, на которой нужно, но все равно. Топка, кстати, тоже получается у меня на колесиках. Все максимальная инженерия, все моторизировано, и по сути нужен только один человек. В итоге мы берем вот эту всю штуку, так как она поедет на месте, устанавливаем кассету и задвигаем этот короб. После чего колесики снимаются, и, соответственно, короб уже можно будет поставить полностью вниз. Там колесики на двух саморезах буквально. Вот такая вот интересная штука. Повторюсь, кассета она должна стоять чуть-чуть повыше, она сейчас просто там на поддоне. И в дальнейшем здесь будет металлическое обрамление, короб весь этот под покраску. И труба, и вот этот вот весь термокороб, который пойдет наверх, это уже будет достраиваться на объекте у заказчика. Для этого не нужно будет сильно много пылить, и в принципе это все будет сделано. Соответственно, после монтажа устанавливаются вент-решетки, обрамление металлическое, и заказчик будет заниматься отделочными работами уже самостоятельно, красить в те цвета, которые ему нравятся.